Всем привет, ребята! И сегодня я снимаю про хомячка. Сегодня буду делать такую небольшую игровую комнату для него, потому что я чуть заметила, что он стал реже бегать в колесе. И ночью, вот даже я просыпаюсь, в туалет, он раньше бегал, а сейчас, вообще не реакция. Вот, видите, он все время спит, днем-то ладно, но ночью тоже. Когда мы Новый год праздновали, он тоже спал. Почему-то я не понимаю, почему. Поэтому можно сделать им игровую комнату хомячкам. Я уже такую делала своему другому хомячку. И все было хорошо. Вот такими штуками, такими штуками лучше не пользоваться. Я раньше пользовалась, это, честно сказать, не очень. Так вот, приятного просмотра, и мы пошли делать эту штучку. Короче, нам понадобится контейнер, просто любой контейнер. Люстра, отражается в контейнере моя голова. Нужен контейнер. И вот салфетки. Перемельчаем их. Вот так все сделано. Я еще добавила опилок. Опилки яблок. Главное, все хорошенько перемешать. Главное, чтобы было все мягенько. Так, вот так надо все сделать. Чтобы он рылся, чем больше, тем лучше. Опилки, чтобы запах впитывать. Нет, конечно, салфетки тоже будут запах впитывать. Просто опилки для... Не знаю, для чего пусть будут. Так вот. Чтобы он рылся. Так вот, лучше не использовать много вот таких салфеток с рисунками. Но это были все мои без рисунков салфетки. Поэтому я еще взяла такие. И можно как хорошенько все перемельчить. Главное, чтобы хомячок не жрал у вас салфетки. Если он жрет, то можно просто. Но мой не жрет, наверное. Пока не жрал. Только грыз. Он не рвал. Он не ел. Вот, чтобы, можно сказать, пробелов не было, взять и посыпать. Вот так. Распределить все как-нибудь. Так. Это еще будет тепло ему очень. Насчет салфеток я сказала, а вот насчет опилок нет. Опилки лучше брать яблочные или классик. Другие не подходят, и нужно брать еще гипоаллергенные. У моего хомячка нет на обычные, но все-таки я беру гипоаллергенные с яблоком. Смотрите, просто если вы будете брать с яблоком, некоторых могут хомяки жрать это. Поэтому не советую. Мой не жрет, мой через кожу жрет. Так. Короче, это вот такое лакомство. Вот такое. Тут овощи, корм, больше морковки. Видно, да? И сейчас буду, и кто посмотрит, те будут думать, тут же... Нет, это не мед. Это не мед. Это яйцо. Знаете, как печеньки крысам делают? Наподобие такого. Мой такое пробовал уже. Он не полностью выгрыз. Но когда я ее полностью облизала, я ему уже не стала заново давать. Ее можно положить куда-нибудь. Можно пока положить вот сюда. Также бывают палочки. Это ивовая палка, чтобы грыз грызун. Просто любой кролик, крыса, хомяк, неважно. Кстати, вот это еще для кроликов подходит. У меня Никита кролик был. Он вообще, то есть, как объяснить? Он такой беленький, красивенький. Ой, вот. Сейчас я свою ногу сняла. Так вот, и он такой беленький, красивенький, с пятнышком черным. Он у меня у бабушки сейчас. Я его редко вижу, но вот он тоже был раньше неактивным, и я ему такие штуки давала.
Так вот, это ивовая палочка. Ее можно грызть по всем грызунам. Вот, эту тоже. Вот. Она типа чистит зубы. Вообще без добавлений, просто засушенная палка. Вот такая она. И ее можно положить вот сюда тоже. И вот я даю своему хомячку в день 3 червячка. Ну, вот, чтобы ему дать, албанерным не смотреть, я их боюсь, потом беру ножницами. Ой, блин, они такие страшные. Можно разложить по контейнеру вот так. Раз, складываем червей. Все, разложила червей и положила не 3, а 4. Поинтереснее было. Раз. Ой, сейчас. 2. 3 и вот 4 завалился. Короче, нужно еще вот так сделать. Вот. И я говорю насчет палочек. Если хомяк не захочет, ну, большую палку, то можно вот заменить на маленькую. Я положу сразу 2. Да, мой хомяк настолько ленивый, что ему было лень просто обойти и лечь сюда. Да? Можно поставить колесо. Ну, или если ваш хомячок не спит в втулке, то можно еще втулку. Будет грызть ее. И если хомяк проголодается, то можно взять корм и раскидать его по всему пространству. Потому что он может проголодаться, и у него будет стресс. Вот. Этот корм от Триол с фруктами. Я даю как вкусняшку. Так, сюда рассыпаем. Рассыпали, но думаю, моему черви хватит. Ну, еще можно положить вот такой минеральный камень. Он, конечно, у меня с мышкой, но и грызет его. Обустраиваем все. Ну и вот так я все разложила. Тут, получается, стоит колесо. Тут втулка. Я не знаю, будет ли он... Я червя потрогала. Ладно. Я не знаю, будет ли он ее грызть или спать. Ну, пусть будет. И вот такие палочки. Такая штука. И вот. Ну, хомяка нельзя долго оставлять в этой штуке. Минут 10. Потому что тут невозможно прикипить воду. А на первое время можно 5 минут. Вот мой сейчас первый раз будет в такой штуке. Вот у меня в прошлый раз много был хомячок. Ну, это сначала 5, потом 7, потом 10. И самое максимальное это 15 минут. Вот тут можно посидеть. Почему мало? Так. Ну, не мало, но так. Не весь день. Почему? Потому что тут, во-первых, невозможно прикрепить воду. И, во-первых. И, во-вторых, как объяснить? У него будет стресс, потому что он не на своем месте. Ну, а еще тут нет места, где поспать. Конечно, хомячок может прилечь и тут, но ему нужно свое место для спальни, можно так сказать. Так, и сейчас будем 5 минут отсчитывать. Сейчас аккуратненько время посмотреть. 21:42 и получается в 21:07. Ой, 47 надо будет смотреть и доставать его. Пока можно понаблюдать. Вот он, видите, уже червя жрать. Видите, он пока пошился и червя жрать. Вот, ну, это тоже как... Вот. Это что, семечко. Видите? Вот он. Он сначала вот... У моего хомяка тоже такое было, только он сначала пошел палочку бы грызть. А потом уже... О, заинтересовался, нет? Вот опять что-то ждет. Что-то ждешь. Червяка, наверное. Мой вот первый хомяк, ну, то есть второй, как бы жевал только палочки сначала. Да что за звук?
Так, я чуть испугалась, какой-то был звук странный. Поэтому я открыла дверь, не обращайте внимания на лишние звуки. Я буду снимать про хомячка и про крыс. Я сначала снимала хомячков, крыс, потом снимала Roblox. Сейчас опять снимаю хомячка. Так, можно вот так, незаметненько. Видите, он пытается рыться, что-то ищет. Вот так. Ему стало нечего делать, и он пошел бегать. Ушел. Уже прошло 2 минуты, и скоро надо будет его доставать. Вот видите, он втулку прошел. За 5 минут у него стресса не будет. Ой, пропустил момент. Вот он бегает в колесике. Для него, может быть, конечно, это стресс, но первые 5 минут пусть осваивается. Вот так, он пока освоится, потом у него уже будет меньше стресса, потом можно будет на 15 минут запускать. Потом на 7, и после 7 уже на 10. Завтра я его попытаюсь запустить на 7, чуть-чуть минут. Сейчас сколько там время? Короче, через 1 минуту его уже надо доставать. Вот он, видите, ест. У него, короче, еще чики-пуки. Теперь без слов. Десять секунд. Все, его пора забирать. Я тут вещи некоторые достала. И хомяк радуется, идет спать. Нет? Впервые? Да ты что? Нет, я ошиблась. Ладно, хомяк, я тебе помогу. Принесу эти штуки сюда. О, хомяк, ты что, разохтенился? Так, вот, и он уже ушел спать. И я ему все время вечером, когда морковка заканчивается, режу либо морковку, либо яблоко. Сейчас порежем. Короче, берем морковочку. Короче, я уже отрезала корку, сейчас надо помыть. Все, я промыла водой и сейчас буду нарезать на кусочки. Короче, если сито, берите сито. Но у меня нет сита, поэтому просто я возьму руку и промою еще раз. Короче, надо выложить так и промокнуть. Вот так, чтобы оно не было сильно мокрым. Вот такой стороной. Так, я уже собрала на стол. Можно еще раз промокнуть, чтобы оно прям было, такое сухо-мокрое. Влажно. И у меня есть вот такая кружечка-магнитик. Сейчас. Его аккуратненько надо вешать очень. Можно уже потом даже наполнять. Вот. И тут я засушиваю морковку. Вот так. И проходит день, и все. Ну и всем пока-пока, ребята. Хорошего вечера вам. Спокойной ночи. Всем пока-пока.